in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't. Hermano, ayúdame. Que viva el rey. Hermano, ayúdame. Мужики, а вы на рыбалку едете? А? Давай, мужики, возьмите меня с собой, пожалуйста, а? Не могу понять, где ты... Nice to know you, let's do it again. How we did it in a one night stand. Do you wanna be more than a friend? Do you? Nice to know you, let's do it again. Ride through Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show up. Moving to the first class seat. I'm too hot, I can't. Call the police and the fireman. I'm too hot, I can't. Make a drag of one. Я замучила. Кто тебя замучил? А мама замучила. Никакой кошелька. Никакой кошелька. 我看你的小脑袋瓜一定是要昏了头。小小年纪说下我的生命超能力，双手并拢变成7个，实在好神奇。捍卫和平维护正义，脚踏第一变迁。Я ведь тебе нравлюсь? Я ведь тебе нравлюсь?
Аттракцион любви. Zero! Так само случилось вдруг, что слова сорвались с губ, закружила голову хмельную. Ах, какая женщина, какая женщина мне. Вот такую мелкую штучку мой мелкий запихал себе в нос. Ну, у нас, как у родителей, паника, быстренько поехали куда? В больницу, надо вынимать. Думаю, сейчас будут брызгать ему лидокаином нос, тащить пинцетом эту штуку из носа, он, естественно, плачет, рыдает. Но способ, которым это достали, он великолепен. Попросили мою жену прополоскать мироместином рот. Зажали ему ту ноздрю, в которой не было вот этой штучки, и попросили открыть рот. Он открыл рот, и моя жена со всей силы дунула ему в рот, и из незажатой ноздри вылетела сопля вместе с вот этой штуковиной. Вот такой способ замечательный. Но не повторяйте это дома, лучше обратитесь к врачу в любом случае. Спасибо.